Задумывались ли вы, сколько раз по пути в школу ребенку нужно перейти дорогу с оживленным транспортным движением? Безопасно ли переходить улицы Белгороднестровского? Наша съемочная группа зафиксировала интенсивный транспортный поток на участке дороги по улице Франко возле школы номер три. Но несмотря на утреннюю спешку, легковые машины притормаживают возле пешеходных переходов, ведущих к школе, пропуская группки детей. Но здесь более-менее, на этом в пешеходном вижу, когда толпой дети идут, у них нет выбора у водителей останавливаться более-менее. Что не скажешь о других там местах перехода у нас в городе. Поэтому ну, здесь я не замечала, чтобы так нагло надо ехать. ехать. Зачастую в школы Белгород Днестровского родители провожают первоклашек прямо до школьной двери. Не только потому, что для ребенка это новый маршрут, но и по причине того, что некоторые водители не пропускают учеников даже на пешеходном переходе. «Опасно! безпокоїмося за ребенка!» – Такі коментарі звучали із уст родителей. Соглашається з цим і директор школи номер 3. В деякій мірі він опасний в тому плані, що не всі водії зупиняються, призупиняються, особливо коли малий потік дітей. Якщо йде великий потік дітей, звичайно зупиняються. Цей участок установлені знаки попереджувальні, що діти школа. перехід и, звичайно, зебра, по якій діти пересуваються. Каждый день толпы детей переходят улицу, следуя в школу и обратно. Возле школы номер три есть и знаки пешеходного перехода, и сами зебры в надлежащем состоянии. Тем не менее, поодиночке дети переходить улицу не решаются, сбиваются в группки и только так пересекают проезжую часть. Був один випадок, коли водій дитину травмував на якраз на пішохідному переході. Тому краще можливо постановити лежачий поліцейський, для того, щоб водії знижували свою швидкість перед школою. Искусственные неровности – так официально называются нелюбимые среди автомобилистов лежачие полицейские. Они заставляют водителя притормозить и проехать данный участок со сниженной скоростью. Один из них мы заметили перед школой номер 6. Но в том-то и дело, что там есть только один лежачий полицейский. А вот согласно нормам, их должно быть установлено два, так как движение по улице Кишиневской двустороннее. А значит, и участок перед школой должен быть защищен от потока лихачей тоже с двух сторон. С этим вопросом мы обратились к начальнику КП «Благоустрий», предприятие, в чье ведомство входит в вопрос о состоянии дорог города. Оказывается, лежачий полицейский был установлен перед школой номер 6 по инициативе частного предпринимателя и за его личные средства. Бюджетом города установка лежачих полицейских перед школами не предусмотрена. Выход педагоги школ видят один. Вместе проводится месячник «Увага, дети на дороге». Вчители от початковых классов до старших еще раз нагадывают Правила дорожнього руху в школі. Ведеться велика робота по вивченню і пропаганді правил дорожнього руху. У нас команда юних інспекторів руху кожен рік виборює призові місця, і в минулому році теж ми вибороли перше місце. Тому юні інспектора руху теж працюють із початковими класами і розповідають дітям, як себе потрібно вести. Ирина Паил, Виталий Солодухин, Анатолий Лукинчук, Бессарабетова.